Так, всем привет, ребята! Сегодняшнее видео, у меня моторчик в ремонте, вот такой V-образная шестерка с Mitsubishi Pajero 3.5 GDI. Это мотор 6G74, его маркировка вот, кому интересно, площадочка вот такая, вот здесь. В общем, этот мотор был людям сделан недавно, как мне сказали, была капиталка, хотя он какой-то грязный для капитального мотора, ну то ладно. И в общем он стучит, он проехал то ли 2, то ли 3 тысячи всего километров после капитального ремонта. И в общем застучал. Перед этим люди говорят, что он тоже застучал, была в моторе стружка и вроде как масляный насос остался старый здесь стоять. Это из информации от клиентов. Наша задача, вот видите, в таком он виде пришел, сняты уже клапанные крышки, ребята искали сами, думали, может что-то стучит под клапанками, может что-то с предвалами, рокерами, но ничего не нашли. Я сейчас его вот вращаю, слышите? То есть в моторе присутствует стук, даже когда я вращаю его рукой. Как обычно, будем с вами разбирать, смотреть, что там произошло. В общем, заваривайте чай, кофе, усаживайтесь поудобнее. Начинаем с вами ремонт вот такого V-образного шестицилиндрового мотора от Мицика. Погнали. Так, ребят, немножечко сняла обвеса вот в такую кастрюлю. Накинул крышки, проверить метки ГРМ, как установлены. На коленвале сейчас я нарисовал. Учитывая вот эти вот меточки, вы поняли, которые здесь должны на распредвалах. Не знаю, они вроде синхронизировали здесь по крышке, да? Если вот смотреть ровненько, то нормально. Там метка, в принципе, на пластине за шестерней. Шкив отстрелю, потом посмотрю соответствие меток. Кстати говоря, старенький моторчик, но с непосредственным прыском в цилиндры. Вот такие форсунки здесь стоят. Видите, какие мощные. Так что японцы давненько начали заниматься такими вещами. Пробовать моторы делать. Вот, кстати, тоже маркировка 6G74 72. Точка. В общем, делать форсунки с непосредственным прыском цилиндра. Ну и, соответственно, насос высокого давления тоже здесь присутствует, который от кулачка распредвала качает. Все, сейчас буду дальше разбирать. Так, ребят, головочки снял. Видно, что плоскость шлифовалась, стоят прокладочки новые. Но это понятно. Головки-то ладно, это вернемся. Меня интересует, что за ремонт делан, если вот такие остались следы перегревов цилиндров. Ну и стук я, конечно же, нашел, ребята. Стук вот. Видите? Получается, хлопал, долетал до головы. Даже немножко краек отбит. Видите, по периметру вот так. Так, это сейчас чуть-чуть вниз. Ну, вы поняли, да? Будем смотреть шатун, колено. Что там произошло. Так-то мотор вращается. Ну, блок тоже. Смотрите, что с блоком. Блок с такими пятнами. А этот вообще особенно. Смотрите. В общем, вот такая вот капиталка здесь была, судя по всему. Ладно, продолжаем разборочку. Ребят, в общем, сняли поддон. Поддон приклеен на гермете был, еле оторвался. Ну и, в общем, решил я снять сразу этот шатун, который хлопает. Ну, смотрите, что с поршнем, во-первых, да, продратый. Это все понятно, прихваты термические. Но откручиваем, обратили внимание то, что шатун не посинел. Обычно, знаете, когда температура греется, там он синеет, когда вращается вкладыш, приклеенный на масляном голодании. А здесь нет, чистенький, красивый. Снимаем, и вкладышей здесь нет вообще. То есть нету пары вкладышей, ни в поддоне не нашли, ни здесь. Такое ощущение, что ребята собрали мотор,
Забыли поставить вкладыши на 6-й шатун. Ну, возможно, в каком-то состоянии аффекта, как говорится, люди собирали, но не знаю. И оно ездило как-то, стучало очень сильно, конечно. Ну, возможно, они ждали, пока гидрики прокачаются, думали, что это они. Ну, не знаю, у меня другого объяснения нет. Пишите вы в комментариях, как вы считаете. Смотрите, шейка. Видно, что она как бы подбита, просто подбита, и шатун подбит. И он вращался здесь без вкладыша на этой шатунной шейке. Вот такой интересный нюанс. Ну, у меня было, но такого еще не было. Может, у вас там бывало. Как вы думаете, может мотор ездить без вкладышей? Вот, пожалуйста. 2-3 тысячи, говорят, еще вот это вот так вот как-то перемещалось. Это чудо. В общем, ребят, понятно, что здесь давление, скорее всего, было слабое. Но если насос производительный, может, он выкачивал какое-то давление. Но потери, конечно, колоссальные здесь. И как это, с каким стуком это могло работать, это, конечно, вопрос. Ладно, продолжаю разборку мотора. Дальше. Посмотрим, что там еще какие-то нюансы может возникнуть. Так, касательно насоса, ребят, плачевное состояние, продратый имеет. То есть продратости и здесь сильные, видите. И такие же продратости здесь в корпусе, что страшнее, и там тоже, видите, дерануло. В общем, такой насос, конечно же, оставлять нельзя. Однозначно нужно его менять. В общем, продолжаю разборочку нашего мотора. Так, ребят, что я снял корня. Здесь вот такой вот плитой цельной это все стоит. Беда в том, что приклеились вкладыши на 3-й коренной. Видите, приклеенный вкладыш. И он вращается вместе с коленвалом. И вот те, которые выкрутились. Посмотрите, что с ними. Видите, алюминий затянуло. Вот вам масляное голодание. Так как были сильные потери по давлению масла. Тоже как можно выпускать был автомобиль без вкладыша в шатуне, не проверивший давление масла в системе. Я не понимаю. Ну, как это, ну, это можно так. Вот сейчас я не могу даже его, видите, он приклеился. Нужно его чем-то, отверточкой там ковырять или чем. Вот. Видите. Сейчас немножко его попробую. Одной рукой неудобно все это показывать. В общем, надеюсь, я его там сейчас отколупаю. Вот такой, видите, красавчик. Алюминий аж с боков, видите, растянуло. И, кстати говоря, коренные шлифованные. Здесь вот стоит размер 0,25. И вижу, что вкладыши здесь спилены замки. Так. Угу. Смотрите, нюанс, наверное, в том, что на эти моторы сложно найти вкладыши. Вот здесь вкладыши с чего-то поставлены 0,25 со спиленным замком. Потому что, скорее всего, замок располагался не с той стороны, где нужно под этот мотор. И так как вкладыши подобрались с чего-то, возможно, здесь тоже было что-то неправильно по установке, по размеру, по зазору и так далее. Ну, такого тоже быть не должно, да? Понятно. В общем, вот такие вот нюансы. И, честно говоря, самое плохое то, что крутануло в блоке. Ладно, в общем, продолжаем разборочку. Ну что, ребят, нужно подытожить нашу разборку мотора. Я разобрал также ГБЦ. Учитывая такое качество сборки, нужно смотреть полностью все, не полагаясь на какие-то разговоры кого-либо. Вот у меня вот эти вот, конечно, моменты, видите, как подраты. Кто-то удерживал какими-то кусачками, да, то ли непонятно чем. В общем, для того, чтобы затягивать, скорее всего, шестерни, удерживали здесь валы. Ну и попродирали. В принципе, оно не страшно, на скорость не влияет, как говорится. Но сам факт, да, видим такие видимые повреждения на распредах. В принципе, по шейкам
более-менее нормально. Есть такие ресурсные потертости, но они не критичные. Клапана, возможно, что-то делалось, но это все ерунда. Клапана можно привести в порядок. Направляющие допуски, ну там люфтов нет. Люфт только на тепловой зазорчик присутствует. Так, теперь касательно по ГБЦ, вот они лежат. Нужно будет поправить фаску. Меня смущает тоже, видите, шлифовали вот головку, а уже вот эти вот прогнившие места подбираются к местам обжатия. Видите, как бы вообще по-хорошему вот здесь бы уже подварить, а потом фрезернуть. В эта головка чуть лучше здесь обстоят дела. Хотя плоскости сделаны. Ну, наверное, головки отдавали на ремонт, я думаю, что-то с ними делалось. А вот мотор, сами видели, как собран. Буду заканчивать первую часть по разборке дефектовки нашего мотора от Mitsubishi Pajero 3.5 6G74. Вот такие головочки лежат, разобраны тоже. Буду составлять сейчас человеку перечень запчастей по восстановлению, работ. И учитывая, что, да, кстати, ребята, коленвалу хана. Коленвал я уже сдал на проверку. Есть информация от шлифовщика, что шейка это задняя, где была без вкладышем, либо с вкладышами, не знаю, где они делись. Но она выгрызена, даже только он получится, может быть, под 0,75, и то под вопросом. И сколько он будет ездить, такой мотор, сами понимаете, какое это прослабление шейки. Я такое делать даже не хочу. Вообще шлифованные коленвалы на этих машинах, это сразу же такое, знаете, лотерея. А мне нужно делать так, чтобы хотя бы какие-то гарантированно были нормальные пробеги у мотора. Тем более дорогостоящий ремонт такого рода. Блок нужно тоже смотреть по оси, так как у нас вкладыши вращались, да, ось коленвала, проверять, восстанавливать. Росточка в ремонтный размер нужна, ну, другой коленвал нужен, ну, понятно, обслуживание головок, ну, и все расходники, которые понадобятся для сборки. Вот такое видео, не знаю, будет ли вторая часть, если будет, конечно, сниму, что будет сделано. Ну, те, кто смотрел, спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. До скорых встреч, будьте здоровы, ребята, не ломайтесь, и мирного неба всем над головой.